Большая часть из нас чихают в ходе патологии, в ходе вытирания пыли и даже, как утверждают астронавты, в космосе. Невзирая на то, что мало кто из нас понимает, по какой причине мы чихаем, мы привыкли оглядывать чихающих враждебным взглядом. Откуда берется чихание и возможно ли его прекратить? Номер 1. Чихание начинается в нервных окончаниях. Так утверждает Нейл Кай, специалист по аллергии и астме в Гринвилле. Нервная система человека устроена одним и тем же образом у различных людей, хотя сигналы, которые передаются по нервам, могут пойти по разным направлениям к головному мозгу и обратно, что и отражается в различных реакциях чихания. Номер 2. Чихание охраняет наш организм. Чихание является важной частью иммунной системы, которая помогает сохранять здоровье. В ходе чихания ваше тело пребывает под защитой путем очищения носовых проходов от бактерий и вирусов. Когда ЦНС получает сигнал о том, что нечто попало в нос, активируется центр чихания в мозге, ваше горло, глаза и рот закрываются, а мускулы грудной клетки сжимаются. В итоге, воздух вместе со слюной и слизью выталкиваются из носа и ротовой области, и тут вы чихнули. Номер 3. Мы чихаем с большой скоростью. Чих делает путь около 160 км в час, утверждает Пэтти Вуд, автор книжки «Успешные сигналы. Как понять язык тела». Она к тому же заявляет о том, что при чихании в воздух выбрасывается около 100 тысяч микроорганизмов. Номер 4. Выщипывание бровей провоцирует чихание. Когда вы выщипываете брови, то активируете нервные конца, которые снабжают носовые проходы, и в итоге вы можете начать чихать. Номер 5. Человек не чихает во сне. В ходе сна спят и нервы, отвечающие за чихание, что обозначает, что вы не можете чихать, если вы на самом деле спите. Номер 6. Физическая активность провоцирует чихание. Физические упражнения могут привести к чиханию, утверждают эксперты. В ходе физических нагрузок случается гипервентиляция, что приводит к пересушиванию носовых проходов и рта. В итоге вы начинаете шмыгать носом и чихать. Номер 7. Наиболее большая продолжительность чихания. Наиболее большая продолжительность чихания была зафиксирована в Великобритании Донной Гриффитс, которая чихала 978 суток без перерыва. Неуправляемые приступы чихания нередко имеют психологические причины. Номер 8. Солнце может заставить вас чихать. Яркий солнечный свет заставляет одного из 3 людей чихать. Это явление тоже называется световой чихательный рефлекс, который случается всегда, когда вы смотрите на солнце или яркий солнечный свет. Номер 9. Мысли о сексе провоцируют чихание. В 2008 году исследование выявило, что мысли о сексе могут вызывать неконтролируемое чихание. Исследователи подключились к нескольким онлайн-чатам и узнали, что многие мужчины и женщины сообщили о ситуациях чихания немедленно затем, как они стали думать о сексе. Существуют к тому же случаи, когда люди начинают чихать в ходе оргазма. Исследователи объясняют это тем, что когда человек думает о сексе, стимулируется парасимпатическая нервная система, что и вызывает чихание. Номер 10. Как остановить чихание? Невзирая на то, что подобный способ несовершенен, отдельные эксперты советуют вдохнуть через рот и ущипнуть себя за кончик носа, чтобы остановить чихание. Если вам понравилось мое видео, тогда жду ваши лайки и комментарии. А также подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе самого занимательного и необычного на планете.